Вот кого я поймал. Клюнул на поплавок. Клево. И довольно прикольно. Ну, мелкая, конечно, но при моих уловах в этом году это вообще просто счастье. Нахожусь я на Песковатском озере. Довольно прохладно. Но мне уже начало радует, хоть как-то. Клюнул на мотыля, ну, практически на дне поплавок. Так что будем сейчас ловить. Неплохо, между прочим-то, и клюет. Еще разок дернуло. Поймался подлещик. Почему-то пока на одном поплавке. Сейчас попробую поставить еще с мормышкой. Посмотрим, что будет. Ну, вообще, пока начало радует. Поймал еще одну плотвичку. Сейчас посмотрим, может быть, что-то еще клюнет. Людей вот не шибко много здесь. Что-то я никого и не вижу. Вот там вдалеке какое-то место. Сидят там мужики. Не знаю, человек 5, может быть. И пока. Все, здесь вообще в округе никого. Видать, очень рыбное место выбрал, как всегда. Ну, пока что-то поклевывает. Ну, еще одна попалась. Мелочь, правда, но клюет-то довольно бойко. Приятно же. Был я немного вовлечен в процесс. Поймал еще 3 рыбки. И плотвичку. И какую-то вообще я даже не понял, кто это. Это что это за рыба? На рыбца, что ли, похоже? Не знаю. И не плотва, и не селявка, не белоглазка, непонятно, что это. Ну, в общем, прям тут что-то поклевывало, поклевывало. Но сейчас вот перестало. Даже на мормышку настоящую и то дергало. Короче, так прикольно. Ну, блин, обидно, я леску оборвал. Надо сейчас леску привязать. Еще один подлещичек. Сейчас дело пойдет на лад. Теплеет. Я думаю, еще будет ловиться. В общем, могу констатировать факт, что за зиму это лучшая рыбалка моя. Поймал опять какую-то, не знаю, что это вообще. В общем, какая-то рыбка. И не плотва. На рыбца похоже. Что-то опять вот дернуло. И еще одна очередная поклевка. Ой-ой-ой. И тут еще что-то дергает. Ну, в общем, весело сегодня, я так скажу. Прям мне нравится. И еще одна белесая рыбка. Мне кажется, это полуплотва, полурыбец какой-то. Не знаю, кто это на самом деле. В общем, поймалась. Продолжим дальше свою охоту. Пока мне очень даже все нравится. Но как-то слабенько. На той удочке уже пока кто-то пытался, уже поймалась. Небольшая плотвичка. Ну, продолжим дальше свою прекрасную рыбалку. Вообще классно, тепло. Становится, прям солнышко ярко светит. Хоть с утра был мороз, минус 12, минус 13. Сейчас уже прям вообще хорошо, на солнце особенно. Довольно тепло. Вот ведь как бывает, без всякого поиска. Просверлил 3 луночки. И все прекрасно. Клюет, клюет и не перестает. Даже ничего не подкармливал. Ну, кого-то, конечно, плотва, но клюет. Буду продолжать. Ну вот очередная плотвичка. Мелкая, правда, но зато клюет. Хорошо, душу хоть отвел. И очередная плотва. И все прекрасно. Хорошая сегодня рыбалка, мне нравится. Хоть и мелочь, но приятно. Попалась. Еще вот такая вот рыбка с названием подлещик.
Поплавок еще не успел опуститься, он уже схватил. Потихонечку поклевывает, но стало уже хуже, конечно, поклевывать. Но все равно что-то есть. О! Вот еще одна рыбка. Прекрасно. Ну, кое-что наловил. Конечно, мелковато. Но это лучший улов за эту зиму. Клевал на поплавочке. На мормушку я вообще ни одной рыбки не поймал. Ну, вот сейчас уже к 11 часам как-то подзатихло. Но я уверен, что сегодня в течение дня клевать будет 100%. Просто сегодня день очень хороший. И по погоде, и по природе. Красотища, одним словом.